Вас ви дивитесь програму Автопрем'єр. Програма, яка створена для тих, хто не являє свого життя без автомобілів. Залишайтеся з нами. В рамках рубрики Життя за правилами ми продовжуємо разом з експертами нагадувати усім учасникам дорожнього руху про ПДР, їхні тонкощі, які детально нами будуть роз'яснені. Та про відповідальність, яка настає при невиконанні таких правил сьогодні, разом з експертами ми поговоримо про поведінку водіїв на регульованому перехресті. Порядок движения на регулируемых перекрестках, он регулируется несколькими пунктами правил. В частности, пункт 8.10 говорит о том, что на запрещающий сигнал светофора или сигнал регулировщика водитель должен остановиться, и дальше идет перечень мест, где именно должен остановиться водитель. Я подчеркиваю, именно на запрещающий сигнал, потому что в данном случае запрещающим движением у нас является не только красный свет, но и желтый. Это нужно помнить водителям. Это прежде всего стоп-линия, знак 562 или разметка 112. Это может быть линия светофора, это может быть иное место, которое оговаривается в этом пункте. Правда, иногда водитель не может остановить безопасно транспортное средство, выполняя требования этого пункта. Тогда пункт 8.11 говорит о том, что если водитель не может остановиться на запрещающий сигнал светофора, согласно правил, которые указаны, в пункте 80. Без применения экстренного торможения водителю разрешается движение, но при одном очень важном условии: при условии обеспечения безопасности движения. То есть мы не можем просто принимать решение: желтый свет, ах, проскочу. При этом нужно еще убедиться в том, что обеспечена безопасность движения. Ну и, наконец, есть пункт 16.8, который определяет поведение водителя, если он выехал на пересечение проезжих частей на разрешающий сигнал светофора и запрещающий его застал уже посреди перекрестка. В данном случае водитель не просто имеет право, а именно обязан, то есть должен завершить проезд перекрестка независимо от сигнала светофора на выезде. То есть в целом порядок следующий. Приближаясь к Перекрестку водитель должен оценить, как долго еще может гореть зеленый свет. Зеленый свет перед тем, как перейти в фазу желтого, обязательно будет три раза мигать один раз в секунду. Мигающий зеленый разрешает движение, но предупреждает о смене сигнала светофора, чтобы быть готовым остановиться на запрещающий желтый свет. Загорелся желтый свет или тем более красный водитель должен остановиться уступлении, если он не смог остановиться, все-таки попытаться остановить, потому что э, обеспечить безопасность очень сложно, но без применения экстренного торможения. И уже если и это не удалось, только в этом случае водитель может продолжать движение. Э, э, все таки еще раз повторю обеспечив эту безопасность. Еще раз нагадую ему разделы, что описывают данную ситуацию. Такое нарушение как э, проезд на запрещающий сигнал светофора или регулировщика на регулируемом перекрестке регулируется двумя разделами правил. Это восьмой раздел и шестнадцатый раздел. Порушение жданных разделов несе за собой відповідні санкции. проїзд на заборонний сигнал світлофора або жест регулювальника, порушення правил обгону зустрічного роз'їзду, безпечної дистанції або інтервалу, розташування транспортних засобів на проїзній частині, тягне за собою накладення штрафу в розмірі 425 гривень або 50 штрафних балів. Якщо вказані вище порушення спричинили створення аварійної обстановки, а саме примусили інших учасників дорожнього руху різко змінити швидкість, напрямок руху або вжити інших заходів щодо забезпечення особистої безпеки або безпеки інших громадян, то за такі дії передбачено штраф у розмірі 680 гривень або позбавлення права керування транспортними засобами на строк від 6 місяців до 1 року, тож не забувайте, що ваш шлях повинен бути безпечним. Живіть за правилами. Зараз ми знаходимось у майстерні, де ремонтують рульові рейки і насоси підсилювача керма. У автовласників виникають основні три питання. По-перше, це скільки коштує ремонт рульової рейки. По-друге, це у який термін виконуються роботи. І третє, який гарантійний термін роботи рульової рейки. Почнемо по порядку. Перше. Ціна. Ціна ремонту гідравлічної рульової рейки складає близько 100 доларів. Сюди у цю ціну входить заміна всіх ущільнювачів, всіх втулок, які знаходяться у корпусі рейки. Також може сюди входити і шліфування самого вала. Вал рольової рейки він повинен виглядати не Іржавим, без яких би то не було подряпин, вал рульової рейки повинен бути блискучим з гладкою поверхнею, щоб не виникало ніяких задирів у ущільнювача, який працює по цьому валу. Питання друге це строки виконання робіт. Як правило, це приблизно один робочий день. Але це не означає, що вранці ви привезли рейку і ввечері її забрали. Ремонт рейки це певний процес, і в ньому повинні виконані бути всі роботи. Тобто, це Дефектовка, це розборка, це заміна всіх ущільнювачів всіх необхідних деталей в рейці. Потім весь механізм потрібно зібрати, перевірити на стенді, і тільки після цього ця рейка, весь цей механізм віддається володарю автомобіля. і е, е, ви Привезли Рейко ввечері і забрали її ввечері наступного дня. І третє питання це гарантійні зобов'язання виконавця робіт. Гарантійний строк, який надається на виконання роботи, це півроку, 6 місяців. Проте це не означає, що рейка буде працювати всього півроку. Ні. З практики видно, що півроку достатньо, щоб всі сховані якісь дефекти, вони, як то кажуть, вилізли назовні. Таким чином ми розкрили всі три основні питання: скільки коштує, який термін на ремонт і який гарантійний строк. Проте, повертаючись до питання ціни, ще зазначимо такий факт: основні деталі для ремонту реї це ущільнювачі, втулки. Вони купуються за кордоном і сплачуються за ці деталі тверда валюта, тобто долар або євро. І також матеріал, який використовується для виготовлення якихось спеціальних втулок, він купується так само за кордоном. Наглядний такий от приклад це більш дешевший матеріал. При обробці він заліпає на різець, він рветься. Інша справа це якісний матеріал, який дозволить рейці після ремонту працювати багато років. Тож довіряйте ремонт свого автомобіля тільки професіоналам, а запасні частини для свого автомобіля купуйте тільки в перевіреному автомагазині. Увага! Інформація для автомобілістів від Bosch Auto Service автоелемент. Auto Спеціальна пропозиція на комплект для ТО. Масляний фільтр Bosch плюс олива Castrol. Робота на Bosch автосервіс по заміні безкоштовно. Подробиці за телефоном 067 57 19 19 7. Знайдіть пропозицію для вашого автомобіля на сайті автоементдабідабідабіавтотереелемент.com.юей Пропозиція дійсна до 31 грудня 2015 року. Небагатьом автомобілям вдається на цілі епохи закарбуватись у пам'яті людей. Ще менше автовитворів стають справжніми символами і створюють власну непідробну історію. Легендарні автомобілі бувають різні. І відомими стають з різних причин. Бренд Феррарі, наприклад, прославився своєю швидкістю, та на пострадянському просторі за рівнем впізнаваності Скудерії складе гідну конкуренцію автомобіль українського виробництва, ім'я якого одразу збуджує бурю дуже різних емоцій в людині. Запорожець можливо, це звучить доволі іронічно, проте цей бренд по справжньому став символом своєї епохи. У своїй вузькій та, можливо, не такій помпезній ніші він став легендою. Під маркою Запорожець на заводі Комунар із всім відомо якого міста вироблялось фактично два різних покоління моделей автомобілів, що якийсь час сходили з конвеєра паралельно. Перше покоління з 1960 по 1969 рік являло собою ті самі горбаті запорожці, які слугували для гумористів об'єктом насмішок та анекдотів а для оптимістів порівнянням зі славетним Фольксваген Жук. Друге ж покоління стало, власне, і останнім в історії бренду. Протягом 66-94 років з конвеєра вийшло 5 різновидів вже прямого запорожця – ЗАЗ-966, 966В, 968, 968А та 968М. Саме про останній із автомобілів у лінійці запорожців 968 М, або ж як його називали в народі, мильниця за схожість форм та відсутність повітря забірників, що були позаду його вухастих предків, і піде мова в сьогоднішньому сюжеті. Власник музею автореліквія Дмитро Сварчевський вже має у своїй колекції повну серію запорожців першого покоління. Тепер же свою роботу він направив на створення вже більш широкої за кількістю експозиції другого покоління. Дмитрий, розкажіть про даний автомобіль. Я знаю, що у вас он не один в определеній серії, то що ви вирішили створити серію запорожців. Розкажіть подробніше про эту серію і про даний автомобіль в ракурсі цієї Серії. Добрий день. Понятен вопрос, действительно, это один из четырех автомобилей ЗАЗ-966-68 модельной линии, назовем ее так. Он завершает модельный ряд, этот автомобиль, будем говорить так, что сложно достаточно было приобрести его предшественника 968А, и дабы не терять время, поскольку машина была уже приобретена, поставил ее в реставрацию. И по мере того, как продвигались работы с этой машиной, очень удачно приобрел такие 968А, он уже в мастерской. Соответствующим образом остается самый сложный, самый такой тяжелый в работе Запорожец ЗАЗ 968В который самый первый должен быть вот в этой серии. И вот такая вот небольшая путаница. Но в итоге, когда все четыре машины будут готовы, они, так сказать, образуют замкнутую линию то есть от первого к вот этому последнему. Как распределились по годам выпуска автомобили в данной серии? И вот расскажите про год выпуска данного автомобиля и какие, возможно, интересные особенности с именно этим годом выпуска вы знаете? Это самая массовая модель э, прямого запорожца которая производилась вот с конца 79 года и по официальной версии завода по 93 год. То есть это самая большая модельная линия автомобилей ЗАЗ. До этого была одна из самых маленьких серий ЗАЗ 968А, которая выпускалась с 77 по 79 год. То есть два с небольшим года всего. Это ну, такая миниатюрная серия. А до этого была серия в 4 года э, ЗАЗ-968, без всяких цифр. Вот. Ну, а до этого была серия 966, э, просто 966 и 968В, которая перешла в 968. То есть, это вот самая большая серия, больше 20 лет, соответствующим образом, больше всего выпущено таких вот автомобилей. Она, естественно, претерпела самое большее количество модернизаций. Расскажите про дизайн данного автомобиля, возможно, про интерьер. И вот если брать в ракурсе серии, насколько изменялся этот дизайн со временем? 968М. М, а, вот эта буква, по всей вероятности, производителям а, имелась в виду, что он модернизированный и соответствующим образом он и внешне и внутренне отличается от предыдущей серии ЗАЗ 968А и просто 968. Ну внешне прежде всего это отсутствие привычных глазу воздухозаборников в задней части моторный отсек, где расположен. Вот по другому абсолютно выглядит передняя часть автомобиля. Установлены другие бампера соответствующим образом и задняя часть автомобиля решена совсем по-другому. Иные фонари, панели по-другому выглядят. Вот. Применено часть комплектующих с автомобилей уже Волжского автозавода, Жигули то есть передние сиденья здесь полностью жигулевские. Единственное, что они откидываются, но само сиденье именно жигулевское. Центральный переключатель э, света, поворотов, дворников вынесены на рулевую колонку, тоже от жигулей. Э, вот, э, омыватель лобового стекла жигулевский установлен. То есть, ну, будем говорить так, что машина на свои годы, то есть на начало выпуска, это конец 79 -го года, была достаточно укомплектована, скажем так. Расскажите про технические характеристики данного автомобиля, какова, возможно, максимальная скорость, заявленная заводом-изготовителем, и оправдана ли она сейчас? Здесь э, скорость не является как бы самым основным таким э, данным автомобиля. Но будем говорить так, что нескромные производители указали на приборе аж целых 160 км в час. Но будем говорить, что даже в свои самые лучшие времена и годы больше там 120 км в час эта машина никогда не ездила. И будем говорить так, что это даже не совсем безопасно при ее вот такой вот конструктивной особенности, назовем это вот таким вот образом. Он нормально себя чувствует на скорости 90-100 км в час. И при мощности двигателя всего в 40 лошадиных сил больше и не нужно. Вот. Ну, в общем и целом машина достаточно архаичная. И с одной стороны, тема и удобная была в эксплуатации. Достаточно доступные запчасти. Э, ремонт достаточно простой. Не заставляла это, так сказать, там особую квалификацию какую-то иметь, тем вот он и был интересен для владельца. Расскажите, Дмитрий, как данный автомобиль попал в ваши руки, в каком он был изначальном состоянии, как долго занимались реставрацией данного автомобиля и, возможно, какие были агрегаты и узлы тяжелые, на которые нужно было обратить свое внимание в первую очередь. Понятно. Значит, Ну, поскольку, поскольку в начале года я как бы вот э, и озвучил, и поставил себе такую цель с... собрать всю серию, соответствующим образом мониторились всевозможные объявления, и вот эта машина продавалась на одном из рекламных изданий, вот. Куплена в Харькове, э, скажем так, что на вид очень была такая вот приличная, а потом после того, как доставили ее в мастерскую, начали работать, оказалось, что достаточно большое количество не то что поржавевших, а просто выгнивших панелей и частей кузова, то есть вот в ногах у пассажира вообще не было ничего, то есть просто дырка закрытая куском линолеума, есть, пришлось искать оригинальные запчасти и собирать эту машину чуть ли не половину кузова заново вот соответствующим образом все это дело вот во времени растянулось но это основная была как бы проблема немного пришлось напрячься по комплектации хотелось очень новые бампера новые фары задние фонари то есть практически все это практически а все это было приобретено новое потому что то уже было в таком состоянии которое ну, не позволяло оставить это все дело на машине по салону было немного вопросов вот а так в целом вот все осталось как есть дожило до наших дней. будем говорить так что силами мастерских в начале пути думалось где-то вокруг месяца уложиться Подвеска достаточно мягкая, очень хорошо недочеты нашего дорожного покрытия на себя принимает. Шумный двигатель, особенно летом, вот с открытым окном. Шумно, слышно, есть полное ощущение движения, драйва. Нормально себя чувствует в потоке, в дорожном, даже в современном будем говорить, что уже этот двигатель э, 40 не так подвержен перегреву. То есть он нормально даже вот летом по солнечной погоде достаточно хорошо себя чувствует. Так что едем, получаем удовольствие. С приводу данного автомобиля можно много сперечатись. Проте, властный, неповторный шарм он около створив. І це вже нікуди не діти. Перевір свої знання правил дорожнього руху в рубриці Життя за правилами. Водій проїхав перехрестя. За якою траєкторією він може повернутися та виконати поворот? Варіанти відповіді. Траєкторія Б. Розворот і поворот наліво. Траєкторія А. Задній хід та поворот направо. Продовжити рух прямо. Правильна відповідь. Траєкторія Б. Розворот і поворот наліво. Правильний відповідь. Траєкторія Б. Вадітель. Случайно проехал перекресток, разворачивается, подъезжает к перекрестку, уступает дорогу с встречным транспортным средством и выполняет поворот налево. Вернуться задним ходом на перекрестке он не сможет, потому что правилами запрещается движение задним ходом на перекрестках. Разворот в пределах остановки для маршрутных транспортных средств не является нарушением, потому что у нас есть пункт 10.7, который определяет четко перечень мест, где запрещается разворот, то есть этот перечень является исключительным, и в данном случае остановка маршрутных транспортных средств в этом перечне отсутствует. То есть водитель может спокойно развернуться, единственное, что он должен учитывать, что все-таки в районе остановки может быть много пассажиров, пешеходов, поэтому должен быть особенно внимательным. Но правильный ответ именно. Траєкторія Б. Транспортні засоби проїдуть перетин проїзних частин в наступному порядку. Мотоцикл. велосипедист. Легковий автомобіль. Велосипедист мотоцикл, легковий автомобіль. Легковий автомобіль, велосипедист мотоцикл. Правильная відповедь. Велосипедист, мотоцикл, легковый автомобиль. В этом случае у нас порядок движения транспортных средств будет следующим. Первым проедет велосипедист. Затем мотоцикл выполняет разворот. И только затем завершает проезд легковой автомобиль. Логика здесь простая. Водитель легкового автомобиля выезжает из прилегающей территории. Мы должны обратить внимание на знак «Жилая зона». В данном случае действует пункт правил 10.2, который говорит о том, что любое транспортное средство, выезжающее с прилегающей территории, обязано уступить дорогу всем, кто приближается к нему по автомобильной дороге. В данном случае и велосипедисту, и мотоциклу. То есть наш легковой автомобиль поедет самым последним. У водителя велосипеда и мотоцикла действует правило правой руки на равнозначном перекрестке. В данном случае водитель мотоцикла должен уступить дорогу велосипедисту как помехи справа. То есть он ждет, когда велосипедист завершает поворот, затем сам выполняет свой маневр, то есть разворачивается и завершает всю эту картинку легковой автомобиль. Что касается велосипедиста, то нарушений правил с его стороны никаких нет, потому что он имеет право выполнять левый поворот в том случае, когда дорога имеет не больше, чем по одному ряду в каждом направлении, если у нас нет трамвайной линии посерединке. То есть у нас в данном случае условия все выполнены, велосипедист может выполнить поворот налево согласно правилам. То є черевне велосипед, мотоцикл, лігковий автомобіль. З якою максимально дозволеною швидкістю можна рухатися мікроавтобусу по дорозі для автомобілів, позначеною знаком 5-3. 80 км на годину. 90 км на годину. 110 км на годину. Правильна відповідь – 90 км на годину. Здесь правильный ответ 90 км в час. Но для того, чтобы найти этот ответ, нужно учитывать два таких важных момента. Дело в том, что микроавтобус, в отличие от автобуса, не ограничен в скорости. Он может двигаться с максимальной скоростью 130 км на автомагистрале, 110 км на дороге где транспортные потоки разделены именно полосой, а не линией. 90 км на обычных дорогах, где потоки разделены именно линией. В данном случае у водителя микроавтобуса ограничение скорости возникает только из-за самой дороги. Несмотря на то, что она обозначена знаком 5.3 «Дорога для автомобилей», в отличие от автомагистрали, на таких дорогах транспортные потоки могут быть разделены и полосой, и линией. То есть линия – это то, что мы видим обычно на дорогах. Краской нанесена, она может быть пунктирная, сплошная, двойная. Полоса в этом случае, согласно правилу, это конструктивно выделенный элемент дороги, который делит транспортные потоки встречных направлений. В населенных пунктах полоса должна быть не уже, чем 2,5 метра, вне населенного пункта не меньше 5 метров. То есть водитель всегда может на глаз определить перед ним линия или полоса. В данном случае на дороге для автомобилей транспортные потоки разделены именно линией, максимально разрешенная скорость 90 км в час. Если бы на этой же дороге транспортные потоки были разделены полосой, то есть, как я сказал, именно конструктивно выделенным элементом дороги, тогда скорость была бы выше, 110 км в час. В данном случае правильный ответ 90 км. З вами була програма «Автопрем'єр». Будьте уважними і обережними на дорогах. До зустрічі!